Один мільйон за один місяць донать на реп для повітряних сил зсу посилання на банку в описі. до кожного відео на нашому Ютубі. І він триває, цей спеціальний ефір на Радіо вес студія для вас. Працює Тетяна Мацька. Як і триває е, спецопера... спецоперація, напевно, теж можна сказати на Курщині. Як стало відомо, Міноборони так званої Росії повідомляє, що збройні сили України просунулися мінімум на 30 кілометрів в глиб території цієї так званої Росії, і тут вони називають райони, в яких нібито вони запобігли спробам прориву. І ви знаєте, я читаю. Назви цих містечках толпі, Толпіна, Журавлів, Общева, Колодязя. і розумію, що це все українські топоніми. Тому, в принципі, якщо ми говоримо про історичні землі, то напевно ми все робимо вірно. І от зараз давайте ще про одні землі поговоримо, які також дуже близько до нас, і нам там обіцяли показати карти, з яких земель готувався наступ. А зараз я про Лукашенка кажу. А зараз Лукашенка дає вказівки на посилення угруповання військ на Гумільському і Мозорському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Якось робить заяви про безпілотники. Якась нервозність з'явилася у Олександра Лукашенка і в. Що в принципі не дивує, але давайте про це поговоримо. Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо, разом з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас і слава Україні. Героям слава. Доброго дня, доброго дня. Е, ну, по-перше, я так розумію, що Лукашенко не знайшов такі жодної карти, відкуда готувалось нападіння, але бачить звідки йому може прилетіти, і як не дивно, мені здається, що йому може прилетіти якраз з боку Росії, тому що е, Путін на нього сподівається Путін е, хоче якоїсь підтримки від нього вже давно. Та вже третій рік підряд, і вже третій рік підряд цьому диктатору Вусатому е, вдається якось. Відмахуватися від того, щоб білоруські війська брали участь у війні проти України, так але зараз ми бачимо, що він нервує. Він щось намагається довести Росії, сказати, що все гаразд, що він контролює. Як ви зараз оцінюєте обстановку в Білорусі? Ну, ситуация действительно изменилась по сравнению с той, которая была в середине июля, когда Лукашенко отвел белорусские войска от территории Украины, выдав это за какую-то деэскалацию. Да, вот он, я посмотрел сегодня перед эфиром, 13 июля он отдал приказ отвести какие-то усиления которые незадолго до того, собственно, на эту границу пришли под каким-то предлогом того, что вот э, Украина э, со своей стороны какие-то действия совершает. И э, мы видим, что прошло три недели. Э, Украина начала, ну, вот, как вы сказали, спецоперацию в Курской области РФ э, и на Лукашенко посыпались шишки. Мол, раз ты отвел, ты дал возможность украинцам перекинуть с своей северной границы от территории Беларуси резервы на другие участки, что позволило Украине провести наступление на территорию России в Курской области. Очень неудобный тейк такой, да, причем он не звучал на каком-то официальном уровне, то есть не Путин ни Песков, там, ни Лавров, ничего подобного не говорили. Да? Но вот эти Z-каналы в Телеграме, эти все военные аналитики, которые, в принципе, у них большие каналы, они имеют довольно большое влияние на общественное мнение, они все это озвучивали абсолютно не стесняясь. То есть Лукашенко оказался в очень неудобной ситуации. Даже если Путин от него по-прежнему ничего не требует, то в общественном мнении, в белорусском, в российском, да, Uh, он uh, получился какой-то изменник, здрадник, да. Uh, и в итоге вот то, что мы видим последние два дня, это, во-первых, его заявление о каких-то беспилотниках, mm -hmm. которые якобы были сбиты белорусским ПВО, которые якобы украинские, да, то есть, ну, это звучит. Яки, вас... я маю новость. А какие ППО, не ведомо, чего они иснует в ну, что-то есть, конечно, у нас. В общем-то, мы же понимаем, что для того, чтобы сбить беспилотник, в общем, ну, не нужно очень серьезное ПВО. Mm -hmm. Если вообще беспилотники были, тут вы совершенно правы. Если беспилотников не было, то вообще из пистолета можно их сбить вот, и рассказать, как значит, успешно сработали силы противовоздушной обороны. И дальше, что мы видим, про искандеры, как я понимаю, пока что разговора нет, но танковая бригада какая-то из центра Беларуси, откуда-то с места базирования, перемещается к границе с Украиной, там, в Гомельском и Мозырском районах. То есть Пане, получается, павли, что... Угу, да. Да, угу. Э, я просто хотела уточнить, вы сказали про Искандера, мова не йде, але на самом Министерство обороны Беларуси сказало, что перемещает до кордона с Украиной Искандера, в том числе. Ну видите, новостей нет. Это было заявление, да, но новостей о том, что вот они перемещаются, нет. Мы видим сегодня с утра новости про танковую бригаду. Что, конечно, безусловно, какой-то такой несимметричный ответ. Да? То есть вот у него в начале июля там стояла какая-то бригада, там какие-то военнослужащие, наверное, какая-то бронетехника. Он их отвел. Теперь он под предлогом атаки с дронов вводит, ну, возвращает как бы назад, да, как бы Видимо, действительно, раз общественное мнение, два из Кремля все-таки попросили эту напряженность на границе с Украиной, ее возобновить. Да? По дронам вообще история абсолютно отдельная. Мы за последние месяцы полтора и мониторинговая группа Гаюн и другие мониторинговые каналы, они фиксировали залеты на территорию Беларуси российских дронов с территории Украины. Да, ну вот отслеживались траектории, как дрон, например, полетал немного на Черниговской области, потом зачем-то какая-то его привела неведомая сила на север и один долетел почти до Бобруйска, другой долетел почти до Витебска, а сейчас нам рассказывают сказки про там 10 других дронов, но уже украинских, которые mm -hmm. таким же маршрутом, якобы нарушили. Границу Беларуси с Украиной и вот там их где-то сбили. Но в свете таких новостей вот эти предыдущие новости о российских дронах, которые залетали, они выглядят как тренировка просто, да. Ну, то есть, давайте, вы вот россияне, развернете пару дронов с территории Украины на Беларусь. Мы посмотрим, как это выглядит. Там поднимали истребители по тревоге, да, значит, как-то их сбивали тоже уже над белорусской территорией. Просто власти об этом ничего не говорили. Наверное, надеялись, что все это пройдет незамеченным. Да? То есть это выглядит как тренировка такая. А теперь ну вот, нужно создать повод. Да? Такой повод для маленького возвращения. Я не говорю, что это казус Белли, да? повод для войны пока что. Но это повод для такого маленького победоносного возвращения войск белорусских на свою территорию, которая ограничивается территорией Украины. И вот для этого использовался такой, мне кажется, управляемый абсолютно пролет, опять же, российских дронов через территорию Украины на территорию Беларуси. И эти дроны там, если они вообще были, да, они там были сбиты и дальше попали в новости. Все, что нам показали, там были разговоры о том, что вот все уже там едут искать, то, что осталось. Но мы же в целом видели по украинским событиям, что остается от дрона, когда его сбивают. Mm -hmm. Много чего остается. А если дронов 10, да, то невозможно ну, без следа сбить 10 дронов. Но что-то останется: мотор, крылья с маркировкой, там, другие какие-то электроника, да, по которой можно, если ее показать, то можно вычислить, что это был за дрон. У нас есть кусок крыла, который, значит, висит где-то на ветках дерева, такой посеченный э, осколками, серый кусок крыла. И э, сообщение от Минобороны, вот и все, что осталось э, от дрона. Ну, так не бывает. Э, давайте честно и откровенно, если вы сбили 10 дронов, то осталось от них э, гораздо больше. Если вы сбили один дрон, ну окей, от него мог остаться кусок крыла. И то вопросы, да, как вы искали, что вы нашли только кусок крыла. Да? Все это наводит нас на мысли о том, что провокация с дронами организована Россией, организована специально для того, чтобы немножко Лукашенко развязать руки. А дальше вот вопрос, для чего? Ему развязывают руки. То есть получается... И Чехоче Винш, чтобы ему эти руки развязывала, потому что, не ему Но... максимально комфортно с завязанными руками. Как бы э, перевести назад танковую бригаду, перебросить в и Мозырьскую область, это нормально для него. Ну, поездили солдаты там туда-сюда, ну, израсходовали там немного, значит, дизеля на это дело. Ну, пожили в палатках. Окей. Но вот чего? Каких ответных мер? на атаку вот этого дронов будет требовать от него Россия. Ну ты тебя атаковали дронами? Ты впишись, пожалуйста, да? Потому что, ну это ж не шутка, mm -hmm. да? Вот. А уже тут мы понимаем перед какими вызовами сейчас стоит Кремль, да? Потому что в Курской области воевать некому, мы это видим. Украинцы хорошо противостоят тем, кто там есть, и в том числе попыткам перебросить туда какие-то резервы ближе к вот, этому к новому фронту. Да? И, конечно, для Кремля сейчас даже там условно 3 тысячи бойцов из Беларуси, там 5 тысяч бойцов из Беларуси, вот сколько Лукашенко мог бы поднять, переброшенных туда, они могут ну, серьезно изменить ситуацию. Даже, окей, они там недостаточно подготовлены, но числом и э, техникой они могут помочь э, россиянам э, отбросить украинцев, и это надо делать быстро, как бы пока еще э, не вырыты окопы, пока они не, не закрепились там и так далее. Вот в этом вот такая вот опасность есть. И, конечно, надо следить за ситуацией. И я думаю, что в этой ситуации, конечно, Лукашенко становится, если он отбивается вообще, ну вот если предположить, что происходит такой диалог между ним и Путиным, там между Кремлем и Минском, да, то ему, конечно, отбиваться становится труднее и труднее. Угу. А власне, мені здається, що він е, от вже відчуває ось цю пастку, та в якій він знаходиться е, у зв'язку з подіями на Курщині, в тому числі, тому що нагадайте мені, перед ким він виступав, і оце буквально на днях була його заява, що мовляв, е, така знаєте, він ну він же ж вважає, що він не батько нації, хоча він диктатор. Та але він звертався і казав про те, що мовляв, ви маєте зрозуміти, що я не вічний президент, що я з вами буду не завжди. Що це було за е, такі стіни. Знания. Ну, это может быть как простое кокетство, так и, ну да, какое-то проявление. Такої локальної слабості пане Павло, значить... вибачте, будь ласка, але мені здається, що Лукашенка це, от взагалі ні разу не кокетка. Це людина дуже хитра, хоча й тупа, продумана, дуже, дуже така, знаєте, меркантильна. І як кожен диктатор він боїться за своє життя, і він не говорить нічого просто так. Тобто, це був або натяк на щось і для когось, або ну не знаю, може самопереконання і. подготовка до того, что рано или поздно відбудеться какие то выбор, або он знает, что в Кремле уже есть какой-то наступник, или он уже знает, кого он хочет поставить своим наступником? Вы правы в том плане, что, конечно, когда он говорил эти слова, он знал, что их растиражируют, что их услышат везде. Да? Mm -hmm. И если предположить, что это месседж в сторону Кремля, то это такая вот своего рода угроза. Мне кажется обратного порядка от той, которую вот только что озвучили вы. Да, может быть, в Кремле есть преемник какой-то гипотетический, но что сказал Лукашенко? Лукашенко сказал, слушайте, если так дальше будет продолжаться, я уже не вывожу, да? Ну, я, я все, я не вечный, я как хочу на покой, да? И я вот, если вы так будете продолжать, да, то я просто уйду, а вы останетесь ну, с кем-то другим, а этот вот кто-то другой. Да, он будет то же самое делать, что я делаю, да? Он вот будет там съедать спокойно все вот эти вот дроны, да? Может, кстати, вот хорошая версия, что его и в известность не поставили. Вот залетали-залетали российские дроны с территории Украины, взяли вот и залетели в этот раз, да? И он их принял за украинские и реагирует так не, как некий винтик, осведомленный да, о том, что происходит, а вот, просто вынужден реагировать, потому что он вообще не знает, что происходит, и он на полном серьезе, например, думает, что это были украинские дроны. Хотя, честно говоря, у меня нет даже ни одного варианта, в котором Киеву выгодно, вот в тот момент было атаковать Беларусь а, дронами со своей территории, да, ну, то есть понятно, что все усилия происходят а, в других местах, все внимание приковано к другим участкам фронта, да, и вот эта вот атака, она для чего? Для того, чтобы реально Лукашенко начал снова угрозы создавать с севера, как раз тогда, когда это Киеву вообще не надо, вот. Значит, и вот он... Мне кажется, сигнализирует россии что так не надо делать. Давайте мы все-таки будем какие-то договоренности, которые у нас были, соблюдать. А то я, Лукашенко, встану и уйду, потому что я уже не могу так вот с вами. Mm -hmm. да? вот. И какой-то преемник, есть он или нет, да, он, как Лукашенко уверен, вряд ли сможет его заменить ну, там, не знаю, функционально, нормально, да, так, чтобы это устраивало Кремль, держать все вот эти вот э, и с европейскими там всякими венграми и сербами э, ниточки, да, и вести какой-то все-таки диалог с Украиной, потому что э, сегодня с утра, кажется, МИД Беларуси пригрозил закрыть посольство э, Украины в Минске, в ответ на, значит, вот эту вот провокацию с дронами выдуманную. Вот. И с Россией, значит, разговаривать со всеми элитами, потому что там ведь есть бизнес-интересы. Вот. И очень были интересные новости про то, что, например, Wildberries отходит под контроль олигарха Сулеймана Керимова, с которым Лукашенко очень натянутые отношения, а Wildberries — это треть белорусского рынка в общем, я тут в детали немножко углубляюсь. Но это треть белорусского рынка онлайн-торговли. А Сулейман Киримов — это тот человек, который, если бы несколько лет назад приехал в Минск, а не посылал своего топ-менеджера Бомгертера, он бы был арестован и сидел в СИЗО. А так бы сидел, посидел в СИЗО вот этот самый Бомгертнер. То есть ну тяжело, тяжело реально, э, как это вот седому пацану, э, да, была такая песня у другого российского олигарха, дружественного Лукашенко, э, и он говорит: давайте вы хотя бы не будете там обострять, да, давайте хотя бы вы не будете усложнять жизнь, не так тяжело, то я просто уйду и все, Нет. вот. Э, ну не знаю, мне кажется, что он переоценивает свою важность. В Кремле так могут то и сказать. Ну, Кіохаді давно пора а, власне це дуже цікаво, знаєте, коли е, у диктаторів ось ця ілюзія всемогутності завершується якимись психологічними розладами і постійними панічними атаками, правда, тому що він зараз опинився в. Такій в своїй клітці, яку сам собі побудував, і вона довкола нього все більше і більше стискається. Я знаєте, про що ще згадала? Що серпень місяць у Лукашенка він кармічний. Буквально позавчора здається, білоруси виходили на вулиці світових столиць. Та, ну, туди, куди вони виїхали, хто виїхав, і святкували 4 роки з дня виборів. Саме 4 роки тому почалися розстріли на площах і затримання політичних. Ну так їх називається. политических вязков, так протестующих, и тогда же появилась пані Тихановская. Вот, может ли этот серпень стать кармичным и, возможно, вот таким вот, остаточным, остаточным серпнем, перепрошу для Лукашенко? Ну, вот, знаете, одно из уголовных дел, которое на меня завели, оно как раз приблизительно за ответ на такой вопрос. Да, там mm -hmm. была одна программа и было видео о том, как кончают диктаторы. Mm -hmm. и Каддафи плохо кончил, и Саддам Хусейн, и Чаушеску. Вот такой вот был сюжет, а дальше ведущий меня спросил, а, а вот с Лукашенко такое может произойти? Mm -hmm. Я говорю, ну может, ну ясно-красно может. Ну а что, он бессмертный, что ли, или там он какой-то другой диктатор, или еще что-нибудь. И вот за это на меня завели уголовное дело. И на ваш вопрос я, конечно, тоже отвечу, что ну да, и этот август, может, но может и нет. Да? У Лукашенко вообще важно это месяц. Ему 70 лет исполняется. Вот там 30 или 31 августа он же менял свою дату рождения. Вот. То есть ему, конечно, хотелось бы, чтобы этот месяц прошел как-то хорошо, спокойно, приятно, да. И вот он поехал на свою любимую родную Шкловщину для того, чтобы там провести совещание по сельскому хозяйству. Вот, а надо, а приходится вот этим вот чиновникам, которые сидят за столами там, рассказывать про дроны и, значит, вызывать какие-то бригады. Конечно, ну, тяжело. Я бы не сказал, что дошло уже до каких-то публичных срывов. Он все-таки себя контролирует. Вот, ну, видно, устал и хочет проводить время совсем по-другому. Ваша метафора с клеткой, она очень хороша. Вот от того момента, как ты вроде бы был хозяином своей игры, вот ты решал, да, что вот будет так вот тут, вот там по-другому, вдруг все перевернулось до того, что Лукашенко, ну, стал совершеннейшей марионеткой, заложником ситуации, вот, и... Ну, не он сам, но, например, Министерство иностранных дел его, вот на днях оно распространило совершенно фееричный пост, там сообщение, лидеры европейских стран, одумайтесь, если заполыхает, то и вас заденет. Значит, чуть позже они такие... Мы осуждаем нападение на территорию соседнего государства. Да, там, нельзя бомбить мирных жителей, там, атаковать мирную инфраструктуру. Это про э, украинцев в Курской области. Ну и это все выглядит настолько искусственно и настолько беспомощно. Да? Э, мне кажется, в Европе все понимают, за э, последние два года поняли, что если заполыхает, то накроет всех. И делают все, чтобы не накрыло. Тут МИД Беларуси просыпается такой, остановитесь, да? Вот, значит, дальше с этим заявлением про то, что нельзя бомбить мирную инфраструктуру, ну, опоздали на два с половиной года, ребята, где вы были вообще в феврале 22 года? Вот, и, ну вот, Лукашенко сам, пока он Окей, но вот система немножечко поплыла, да, mm -hmm. вот эти вот заявления, а нечего сказать. Ну, а вот чем ты уже будешь угрожать, да, какое тебе дипломатическое влияние, какой вес? Да, можно выгнать посольство Украины из Минска, да, украинские дипломаты не смогут помогать украинцам, ну, хотя бы держать их там в курсе событий, быть осведомлены о их состоянии здоровья, которые находятся в заключении в Беларуси. Mm -hmm. Да, хуже будет этим заключенным, но кому больше будет хуже от того, что еще одно последствия закроется там и так не осталось, кроме там, значит, всяких разных стран типа Зимбабве. Да и Свазиленда там э, Сватини э, теперь э, дипломатов, которые бы с, пожимали руки вот этим <свят> вот дипломатам из МИДа. Вот, то есть, ну, угрожать нечем. козырей не осталось. Путин, похоже, переиграл. Uh -huh. Думаю, остаток августа нас чекає дуже цікавий. Ви знаєте, що пане Павло, ми отак от говоримо, що розуміє Європа і що розуміє Лукашенка. І я згадала слова наших військовослужбовців, які в курсі того, що відбувається в Курську, які так не тікають. Ви подивитися, що буде найближчі тижні. І нас попереду чекає багато приємних сюрпризів. І коли ми чули заяву про те, що ви навіть не здогадуєтеся, хто керує цією операцією, хто її готував, так я не здивую. Якщо Лукашенко щоб спасти свою убогу душу, вирішив допомогти якось в цьому плані і в цій, в цій операції. Але, пане Павле, у нас буквально 40 секунд. Не можу не запитати. Як ви вважаєте? Кінець Лукашенко близько. Он, безусловно, близко, но близко в историческом смысле. Это может быть месяц, это может быть год, это может быть пять. Черный лебедь, судя по всему, вот он уже летит. Лукашенко, конечно, сделает все, чтобы провести выборы, не отдать власть каким-то образом официально. Но ситуация уже такова, что не он играет в свою игру. Угу. Ну тут знаєте, може бути таке, що поки чорний лебедь долетить, старий гусь Лукашенко вже крякне. Я буду вам дякувати, пане Павле, за те, що ви долучилися Дякую. до нашого Тримайте ефіру. Ще. А ви також тримайтеся з нами на зв'язку був Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо. Ну а також справді, от цікаво було те, що вийшли Україні білоруси зі своїми стягами червоно червоними і пройшлися вулицями європейських міст. Нагадали про те, що відбувалося чотири роки тому. Вони все ж таки сподіваються, що Європа зверне теж на це увагу, і їхні люди повиходять з в'язниць. Будемо стежити за цією ситуацією, зрештою сусіди, як не як Ну а зараз робимо паузу, після чого повертаємося і поговоримо про Олімпіаду, яка сьогодні закривається. У нас 12 медалей. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.